Рятувальники приїхали майже відразу, проте через припарковані машини не зуміли вчасно дістатися до палаючих вікон. Зважаючи, що дорогоцінний час було втрачено, чоловік загинув у вогні. Крім його квартири, постраждало ще й помешкання знизу. Власники квадратних метрів претензій до пожежних не мають. Погоджується, що мешканці у тому, що сталося, винні самі. По Поприбиті першого подрозілення В результате проведенной разведки было выявлено, что открытым пламенем горит двухкомнатная квартира на девятом этаже девятиэтажного жилого дома. Сразу же был дан повышенный номер вызова 1 БИС. И к месту пожара были направлены дополнительно два отделения помощи. Пожарникам нет никаких претензий. Я обратил внимание, что со всех сторон, приближающего, к, приближающих улиц к этому дому, на пешеходных дорогах лежат бетонные блоки, которые мешали проехать пожарным машинам. Кроме этого, припаркованные машины вокруг дома со всех углов стояли неподвижно, даже когда проехала сирена пожарной машины.